Привіт-привіт. Телефонують, пишуть мені мої підписники, відправляють різні посилання, вказують різні портали по працевлаштування, посередників різних і запитують моєї думки стосовно цього. Ну, скажімо так, я не можу сказати, що я вже такий от крутий спеціаліст в тих справах, але трошки поїздив, дещо бачив, де знаю. Тому стараюся усім відповідати, хто мені. Пише і зараз зроблю такий от огляд на один сайт чи портал, так би мовити, якщо можливо комусь це не сподобається, але раз я вже трачу свій час на те, щоб вам давати якісь рекомендації чи поради, то вже буду тоді і оприлюднювати те, що я говорю. Значить, є такий сайт, перше враження досить непогане. Є Багато цікавої інформації і думаю, що навіть є корисної питання відповіді ведеться спілкування. Кажу. Ведеться дискусія, питання відповіді бачу є. Новини навіть в новинах 9-9 числа останній був запис, ніби щось оновлюється. Так, пише, що ціни знижено на свої послуги. Які послуги? Які послуги Зрозуміло, які вони надають? <плес> Перше враження це те, що займаються <плес> працевлаштуванням Чехії, виготовлення віз, тому що дуже багато інформації якраз про візи. Послуги, консультація по вібер або по скайпу до 10 хвилин безкоштовно, це взагалі правильно. Консультація більше 10 хвилин 200 гривень. Треба собі так брати. Заповнення анкет, переклади, пересилка документів, ведення переговорів. Ну, в принципі, контакти є, українські номери. Зараз спробуємо їм зателефонувати. Алло. Добрый день. Э, добрый день. Скажи, ласка, мне интересует по Чехии. Что конкретно? Ну, работа. На украинский мою можно, да? Э, да, я понимаю. Угу. Ну, работа интересует, виза. Это что за э, в Если вам не трудно, вы где нашли этот номер телефона? На сайте? Мне товарищ Миски, ну здесь там ВКонтакте. А, ВКонтакте. Ну, короче, тоже можно на ВКонтакте найти э, э, консалт сервис Чет. Там есть полная инструкция, что куда зачем. Если у вас есть работы, <клух> вас интересует конкретно работа, да? У вас ни документов, ничего нет. Ну, а какие варианты? Або работа, або просто виза. Там визу Есть работа на заводе недалеко, там, где-то отправили, я конкретно точно не знаю. Это я предъявительно могу вам сказать только. Эм, напрямую, без посредников, без, без ничего. Но mm -hmm. она стоит 4 центра, ну, контракт на 2 года, вот. Ну, плюс услуги визапоинта. Вы еще не знаете, какие там расценки, да? Не, а я, я пропустил. Какая цена, вы сказали, за что? А, за документы 400 евро. А, за документы 400 евро, я понял. Это а, без, без визы, да? Просто за документы? Не... Да, без визы, без регистрации это Это чисто только документы, но это напрямую без хозяина, без там всяких посредников. Ну а ваши послуги сколько стоят? А, смотря что вас интересует. Допустим, если перевод справочки о несудимости 280 гривен, и анкеты э, э, там, другая цена, но ну, ну, а вы работаете по пакету там полностью под ключ и визу и документы совершаете, перевод... Нет, нет, понимаете, биррополис сейчас очень дорого, это занимаются другие люди. Это угу. я могу только подсказать насчет работы, заполнения анкеты, э, аудита всех документов, перевод, справочки, все, все, все вот это вот могу. А насчет Visa Point, это, это ну, даже... Ну я просто глянул на сайте у вас, а, там не было написано, что все будь вопросы питания вирішуються, а то через я и телефоную. То есть с работой не допоможет, да, и с визами ничем? Да, с работой, в принципе, можно я говорю, через, не через клиента, не через каких-то посредников, это, ну, там, в бухгалтерии будете, допустим, получать, ну, это образно так говорю, либо там на карточку, либо в бухгалтерии будете получать там зарплату. А это зарплата? А, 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 я не знаю, это надо связывать с работодателем. Это, ну, в принципе, я тоже как бы я знаю, кто это делает, но это тоже как бы я тоже как бы последник. Ну даже не посредник, а просто вот э, мои знакомые хорошие там ну, работают, Хорошо, и, Я понял, может... хорошо хоть а -а -а. честно образовать -то, в том, что вы посредника, да. Я, я, ну я даже ну просто такой вот, если грубо так сказать, просто передаст. Вот. Просто я понимаю, что люди, если на клиента работают, то это там вообще людей есть, там кто-то знает, это там само... ВКонтакте зайдите, там на сайт, там есть, по-моему, скидывали э, условия жития, бытия, и него. плюс там рабочие места, по-моему, скидывали, там, там дронки, прилично. Вот. Все по-человечески. Ну, шукаты, шукаты, ВКонтакте, да? Э, да. Угу. Я понял. Ну, добре, дякую Но. вам тоді. Если вам надо такой перевод, там анкета, то пожалуйста. Если вы согласны на эту вакансию, ну в смысле на этот завод, то ну я понял. Ваши услуги трошки меньше, меня интересуют трошки по-инчи. Вы занимаетесь просто там подготовкой документов до преда? Просто там еще такой вариант. Если вы будете работать на этом заводе, то они возвращают какую-то сумму. Алло, алло. Алло, алло. ну? Пропал звезок. А Если вы будете работать на этом заводе, то они еще возмещают, э, э, если вы всю сумму на визапонт заплатите, то они какую-то часть вот э, возвращают. Там, по-моему, там было 500 евро, по-моему, они возвращают. Uh -huh. Ну, я понял, но у вас только один вариант, один вариант, один вариант. Эм, ну, напишите на сайте. Вот. Напишите Добрый. на сайте. Доброе, дякую на э, Этот человек просто очень занят. Вот. Он когда был в Украине, он более этим занимался, а сейчас его нет на Украине, так что ему чуть-чуть некогда этим заниматься. Ну, я понял. Доброе, дякую. Mm, пожалуйста. Mm, ну, а так вот, вот такая была размова с представниками этого сайта, которые бы, предлагают сделать все, а на самом деле появляется, что никто там ничего не делает, а делают только справочки, переклад и такие дребные послуги. Ну, или там через посредников может найти работу и записать на визу -поинт. Thank you.